и до где-то запрятаны, Прорывался как не можем, потому что где он запрятали его бедного непонятного. Не звонят, -то. Одни только вот эти находят. Про державные символы почитали. Спросил своего коренника, где да? мы на место Пласси люди спрашивают, ну, да, где мои державные символы. Росія, печатки я делал, а державі символи не видно. Це на місці перчатки на місці. Неправильно казав, що їхні послуги не там. Треба послуги. Хто перешкоджає?

Ви Утримувати дитину безпорібних переходять документів. Документів немає. У вас є документи на допомогу? У вас немає uh, правовини, щоб вона є мати. У вас правовина є, немає. Кому Ну, кому віддавати дитину? Хто вона така? Документи якісь. Дуже добре знає. Команди.

Потому что разберемся, мы без вас. Думать, что... Ну вот что-то мне подсказывает, что без вас будем дальше разбираться. А Потому, в... что Почему? Что? Потому что, что? вы не будете. В в... Да. Mm Да. Кто не пойду же? Да. Не пойду же а физичного Нет, физичная особа, это тут вы Да. Я вам сказал, что я обязан курс с вами провел. Потому что, что у вас, ну да, трудности с, с восприятием, это я понимаю. Добрый, добрый. Добрый, добрый. добрый, добрый. Вот привыкали, что тут станция перед ними все ходят. Расскажи. Твоего ребенка бы забрали. Интересно Расскажи. было Не что ты делаешь? Документы. Документы, потому что ты, лопухи, да, ты давай, давай а, лопух не понимаешь, что Давай, давай, вот всего мама. А Извини, извини. Ну, Это не лопух, а безграмотный просто. Mm -hmm. Безграмотный. Потому что грабят и тебя, и его грабят. Mm -hmm. Почитай, потому что... Ну, mm добровольно. -hmm. Да, почитай. Mm -hmm. Про колотериальные счета почитай. Да, и узнаешь, что вот такое. Шампан. Да. Практовые записи почитай. Будешь, будешь знать, вот такие особые сидят и играют от тебя, наживают. Бессовестные. До документы... Человек за свое пришел. И... Вот тебе человек говорит русским языком, ты понимаешь, что у меня это человек. какой документ может быть, послушай меня, какой документ может быть ребенка, вот только родился, какой документ у него может быть, вот она выдает документы, она забрала ребенка и не отдает ни документы, ни, ни ребенка, какой может быть документ? Ты понимаешь, что тебе говорят люди, ребенок родился, человек выписывает справки, забрал ребенка, справку не дал, и ребенка не отдает назад.

Вот сюда приехал не реагирование. Вот, вот обращайтесь выше. Вся его работа. Выше обращайтесь. Ну, здесь прокуратура даже. Вот. Обращайтесь. Да. Сначала для того, чтобы туда пойти, надо, надо вас всех по делу взять. Чтобы у вас было ОПГ. Это, воно, попу, попу, попу. Да, ОПГ было. Знаешь, что такое ОПГ? Нет, организованная преступная группа. А Потому что на персональном качестве действует. Вот, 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 потому что, что почитайте все. для вас, вижу, что у вас есть сознание. Мотопроприо. Почитайте этот документ, называется мотопроприо. И будете знать, что от вас от всех отвернулись и разводят вас к локотку курудины. Плохие. Знаете, плохо рассмотрим. Перегону. Людина ума та хулигана. Так вот вас всех тут обмощенные хулиганы. Забрала ребенка, справку не дала. Так, ребенка вы, держит у себя. Сделай что-то милиционер. <звездные> так вы же <звездные> Я хоть суд. Тебе пришли к Тебе милиционеру пришли. А ты милиционер лектор. Полицейский. И взял нас это это обязание защищать. это защищали. Вот теперь человек говорит, вот сидит ворюга, которая украла ребенка. Ваше задание – защищать права и свободы людей. Вы защищаете. Почему вы тут находитесь? Вы не хотите защищать, то идите сюда. Сенс вашего пребывания тут, сейчас. Або захищайте права людей, або вы И человек, тебе говорят, люди другие, вот мама стоит. Родила ребенка. Родила ребенка. Человек забрал ребенка. Да с момента справку, ту, которая тебе не нужна. Не дал. Справку не дал. Понимаешь, ребенка забрал, справку не дал. Понимаешь, что-то должно разобраться. Ничего, Ты понимаешь, что не будет? Ну ты видел это? говоришь, если ты что выдавали, ну, не выдавали. Не Я Попробуем. тебе говорю, вот тебе человек говорит, что не выдавали. Тебе слова недостаточно Тебе мама говорит, что не выдавали. Недостаточно тебе этого. Недостаточно. Тебе надо на бумажке написать. <говорю> <говорю> ты шо, тебя или? Ну, то пишите ну, <говор> Ну, это, что, это ваша позиция. Ты на работе или где? Ну вот тебе говорят люди, вот только что украла ребенка. Недостаточно если в сумочку украла было бы достаточно, а если ребенка недостаточно, да? да? Да тебе вот заявитель стоит, заявитель стоит тебе заявляют. Что поведомо? Вам поведомо про про танго? Я не знаю. Ты на дум про танго? Я так презумпти. Без акцента ваши презумпции, без акцента ваши презумпции. Попредумывали себе, божа это презумпция. Презумпция на вину то себе. Считается усил. А усил? А усил это же вину. Потому что особо равно должны, да? Потому что особо под забавлят и вы находитесь под обовязанием все особо. В том числе и вы тоже, особо за обовязанием. Служит это за печатки. Перчатки нарядился, красивый весь стоишь. Только забыл свою, свои, обязанности где-то почитать. А что вы находитесь? А вы представитель власти, Какой власти? Смеем... Вашей власти. Есть? А у вас другая? У меня другая. Как бы не треба то идите. Нафиг. Так вы не даете работать. Да работайте. Работа. Да, Подходите сюда. Так чтобы не кричали, да чтобы балагана не было. Подойдите тряло. и разговаривайте. Я не знаю. Что там хочется в кабинетах найти? Бабочек? Стала сама вот там на той краю и кричит, создает. как с человеком поговорить. Так я же вот ты слышишь, их разговор. Я же У меня мама сидит, А прям перепуганные, да, люди разговаривают и перепуганы. Так как? Ну извините, я тоже, я тоже живой человек, да. Интересно, как бы вы разговаривали, как бы вы разговаривали. Интересно. Да, просто оговаривают да, вас у святых, Да, конечно, святые. Ну, ну, поправили поправьте. Зачем что и делаем? Поправили. Я вижу, что поправили. Мы вам подравняем. Мы не покрыли. Все подравняем. А у вас так принято? Ну, конечно. Мы же так Мы же на его

Обращайся к твоей помоги, защити, выполни взятые на себя обязанности. Так идите, все будет хорошо. Тогда а хорошо. Ну, до кем она моя будет. есть ребенок? Вот если бы твоего ребенка вот так забрали. Вот если бы твоего ребенка так забрали. У меня у моего ребенка есть документы. А если, смотри, моделируем ситуацию, моделируем ситуацию. Мама, твоя жена родила ребенка, вот такие особые забрали, и бумажку тебе не дали. Что ты в твои действия? Не твои, просто а так, ваши. просто что забрали. Бы. вот вы просто взяли и, в и забрали. забрали. Что ты делал? Не забрали бы. Ну вот забрали ситуации. Бы ну не просто что. Да. Так разберись, ты же милиционер, разберись. Да, Это не моя не компетенция. Не не так, а ты... так пригласи того, кто в компетенции. Так да уже да. приезжали. Да. Так ты видишь, что дед, ты же, тебе, ты же сам, да, ты, ты же можешь объективно видим...